Которые покупать нельзя. Трэш-рубрика ежегодная фактически. Так вот, какие ТВ-боксы покупать нельзя в 2026 году? Китайцы уже дошли до полного маразма. Ссылки на эти ТВ-боксы я вам сейчас закину в описании под видео, как и ТВ-боксы, которые покупать можно. Вернее, топ-5 ТВ-боксов в разных ценовых категориях. Конечно же, подписываемся, нажимаем колокольчик. Очень веселая рубрика на канале Технозон. Поехали. И вот, кстати, мы на главной страничке моего канала. У меня всегда тут закреплены топы ТВ-боксов. Переходите, смотрите. Но мы начнем с того, на какие ухищрения идут китайцы в 2026 году, чтобы продать какое-то гуано. И начнем с вот таких вот вещей. Ну, H96 Max, зачастую то, что гуано, которое сейчас есть, это в основном процессоры Allwinner H313, H618. Это, допустим, тот же самый Rockchip, они умудряются даже на 3518 выпускать какую-то гадость, 3528. И единственные ТВ-боксы, которые можно брать, допустим, на Allwinner, либо на Rockchip, это, например, у Югуса есть, допустим, тот же самый TOX 2, TOX 4, TOX 2 на Allwinner, по-моему, да, TOX 4 на Rockchip, и они просто смогли выжать все из этого. Ну, либо OEM ТВ-боксы, которые идут конкретно под заказные стриминговые сервисы, например, там Nexon выпускает X2, X4, они действительно рассчитаны на определенные приложения, они там будут работать. А вот позиционировать их как топ ТВ-боксы я бы не стал, потому что, например, смотрите, мы смотрим, а у нас Android 16, X66 ТВ-бокс называется, да, вот Android 16. Памяти, чтобы вы понимали, напихали туда 256 гигабайт с хранилища. Каким образом, если здесь одно 8 на 256? Заявляется 8К. На секундочку. Это полный трэш. Никаких 8К там нет. Процессор Rockchip 3528, он, дай бы бог, 720p нормально декодировал. То есть иметь 8К и иметь 100 мегабитный интернет, это такой себе, знаете, классный показатель. Да, они пишут 8К 30 Гц, но нет у него 8К 30 Гц. Он не может выводить 8К 30 Гц. И что насчет Android 16? Официально на ТВ-боксы Android 16 не выпускался. Последний от Google, именно ТВ-боксовый Android, это 14. У них шел 9, 10 они запустили, но слабо, 11 был сертификат. Был 12, 13 пропустили и выровняли 14. То есть у них он не совпадает с планшетными и смартфонными версиями. То есть вот таким вот образом сделано. Когда пишут в ТВ-боксе 16 Android, это сразу надо пропускать. Особенно у нас подпадает Rockchip 3528. Давайте, поехали дальше. Попытки китайцев сделать что-то под Chromecast. Вот это вот, даже коробку скопировали. Вот смотрите, тут есть оригинальный Chromecast на AliExpress, но он стоит $209. А нам за $27 пытаются пропихнуть на Rockchip 3518. Какой там Android 14? Главное написать на коробке Netflix, это полный фейк. Чтобы вы понимали, никакой сертификации не было. Главное здесь написать везде Netflix, видите, указать. И здесь Netflix. Никакой сертификации на такие ТВ-боксы не было. Забудьте, это полная подделка. Вы его купите, будете мучиться. Называется Mortal. Прям красиво сделали под Google TV. Но опять же мы понимаем, что это трэш. Оригинальный стоит он $209. DQ06. У меня с DQ вот этими производителями была целая история, когда они просто-напросто тормозили настолько. Это на Allwinner H618. Я вообще не представляю, как можно было Allwinner H618 запихнуть в столь маленький корпус. Это вообще сам по себе очень горячий процессор. Невероятно горячий. Чтобы вы понимали, именно H618. Для него надо делать, например, Nexon, когда делает для OEM TV-боксов, они делают процессор, они ставят радиатор, термопрокладку и сверху еще термопластина. И он тогда работает там 69-70-75 градусов. Как они вот это вот все решили, допустим, а где картинки даже? Вот они здесь пишут про H618, опять 8К, 4К 60 FPS, HDR10+, которого здесь никогда не было. Поэтому это то же самое, вот DQ это вообще ничего покупать нельзя. Следующее, опять произведение искусств, Yoji
как это прочитать? Йожиху X10 какой-то. И тут от 4.32 до 8 на 256. Ничего, что там операционная система 32-битная. Они поставили туда 64 бит, да вообще пофигу. На самом деле это ROG-чип 3518. Сколько вы память? Это, знаете, это как... Например, в Жигуль копейку с его мотором, там были единички, да, 1.1 мотор были, по-моему, взять просто-напросто бак на 1000 литров прикрепить сзади и рассчитывать, что он от этого будет ехать быстрее. Это так не работает. Это так не работает. Нельзя на него навесить кучу памяти, при этом какую память? DDR3, старой какой-то, еще и бэушной. Знаете, где они их берут? Это со старых разборок планшетов на 100 мегабитном лане. С Wi-Fi 6, как они заявляют. Ну, это тоже, это дичь дичайшая, еще 56 баксов за РК 3518, вдумайтесь. Тут мы еще смотрели, находили вот эти вот всякие подделки. 8К, Android 14, 8 на 256, i96 8К. Чтобы вы понимали, во-первых, не сертифицируют Google и Netflix 8 на 128, они здесь, видите, они Netflix замылили. Они Netflix замылили. Это очень хитрый ход. Кстати, всегда проверяйте картинки. Замыленный Netflix. Во-вторых, вот эта надпись High Silicon Drop iMlogic. Чтобы вы понимали, и High Silicon, и iMlogic это процессор. А тут как? Угадайка или как? Или лотерея, да? Что получишь, то и будет. Они даже здесь не заявляют, какой процессор на самом-то деле. Прикиньте. То есть они пишут High Silicon Drop iMlogic 4-ядерный 4 ядра. Силикон iMlogic. Ну, такого трешака я, честно говоря, не видел очень давно. И тоже очередной трешак. Главное коробку разрисовать под Xiaomi Mi Box, да, под Xiaomi TV Box 3 ревизии, ну, любой. И оранжево-белую. Написать на нем 8К и вот надеяться, что вы его продадите. И замалевать везде Netflix. Но при этом усиленно заявляться, что он есть. Потому что здесь вверху написано Netflix. Дальше. Поделки опять. Android 16, 8 на 128. Вы запоминайте. ROG-чип 3518. Так называемый Q18. Да ж мы свернули-то не туда. Но опять Netflix. А не, Netflix, пожалуйста. Netflix тут на картинках. Все как полагается. 3518. И знаете, что самое интересное? Они гордятся этим. Это как обмазаться говном и кричать. Смотрите, какой я красивый, да? Вот это точно так же. Трэш. Пропускаем. Сладкая цена, 25 баксов. О, господи, он же что называется? Бубишенг. На Android 13, U11, Бубишенг. Netflix. Написано с Netflix и Android TV. На Allwinner H313 с Netflix. На процессоре, который никогда не сертифицировался, чтобы вы понимали. Netflix, опять же, это полный вчес. Здесь нет Netflix 4К, здесь нет ничего. Видите, написано, поддерживает 4К стриминг. Нету здесь этого. Не ведитесь, подделка. За $22. Там, чтобы вы понимали, сам по себе сертификат получить в ТВ-бокс стоит 20-ку. 20-ку на каждый ТВ-бокс. Дальше, 8 на 128. Mortal, очередной стик с пультом под Xiaomi TV стик второй генерации. Тоже Android 16, Wi-Fi 6, ROG-чип 3518. ROG-чип 3518, New R3+. 8 на 100. Как? Куда? Ну тут 8 на 128 в этот чип. Он там нагреется, как не знаю что. Ну, во-первых, я не уверен, что он там 8 на 128. Я даже покупать это не буду. То есть мне не нужно смотреть на кусок дерьма для того, чтобы понять, что это дерьмо. А тем более его нюхать или пробовать на вкус. Q10, Йожиху Q10. На Allwinner H313. Твою мать. За что? 8 на 128. Еще и два пульта. Заявляются про Netflix? А ну смотрим. Ой, как много всего расписали. 8К 60 FPS. Вот вы представляете, в 265-м кодеке на H413 8К 60 FPS. Это полное вранье. Вот чтобы вы понимали, вот это вот полное вранье. На P9 профайле 10 8К 30. Какие 30 за $47? Netflix опять. Зачем? Android 16, которого для ТВ-боксов не было.
Фу-фу-фу, HDR10+. HDR10+, здесь тоже нет. HDR10+, это отдельная лицензия. Я откуда знаю, мы на Nexon X11 покупали HDR10+, и она стоит, кстати, нифига себе. Окей, Google. Блин, ребята, это трэш. Мы пропустили, по-моему, один стик. TV98, а TV X9. Знаете, уже написать... А, не-не-нет, у меня тут Google даже среагировал. За $18 опять Allwinner H313, а главное 8К. 8К. 8 на 128. И опять же они тут пишут 8К. Ребят, ну вы же понимаете, что это чистое наедалово. Чистое наедалово. Они просто обманывают. И опять здесь пишут 8К 330 FPS на H313 чипе. Ладно, следующее чудо, это у нас H96 на H313, 4К 60 FPS, тоже здесь нету. Можете забыть про это чудо белое. Белая ворона, не, белая невеста, давайте вот так вот его назовем, белая невеста. А ну-ка, H96 Max, H313. Позамазывали сертифицированные приложения, поняли, как взяли картинки, позамазывали сертификаты и давай же тут, типа, вот это мне нравится. Wi-Fi 5 размазанная, а на Wi-Fi 6 четкая. Это вообще никакого отношения к четкости изображения не имеет. И 3D здесь нет, здесь HDR10+ нет, и 3D здесь зависит от телевизора. Он максимум анаглиф может на телевизор вывести, вот эту вот красно-синюю фигню. Господи, найдутся ж те, кто это купит. О, а это уже было, да? Q10, да, это то же самое, Q10 был. Вот это вот, знаете что? Это попытка переделки, подделки ТВ-боксов под ON TV. Компания Walmart обычно, ну вот видите, они взяли коробку ON и используют. Знаете, вот это нечестно вообще. Они взяли оригинальную коробку с ON TV и взяли, который на Android 13 был, кстати... А он на Android 13 никогда не был. Дорисовали и написали Allwinner H313. Netflix опять 8К. Твою мать, за что нам это все послано? Apple TV, HBO Max. Ну, вы можете... Видеодекодинг в 8К. Android 13, апгрейд Android 16. Это полная чушь. Android 11 максимум апгрейдился на Android 12, потом на Android 14. На Android 13 сертификатов не было. Ну, были единичные, которые пытались сертифицироваться, на бету зашли и все. Ну, это тоже трэш. Это подделка, ребят. Это брать не стоит. Теперь дальше. О, как я люблю вот эти Zebra Style. Знаете, это мне напоминает вот эти вот женщины 50 плюс в ТикТоке, которые одевают вот эти вот леопардовые лосины и пишут там, ну нельзя там в 50 лет выглядеть на 18. А потом показывают, можно, типа, и вот это, знаешь, они думают, что они 18-летние, но вот этот ТВ-бокс, он тоже думает, что он, наверное, какой-то очень крутой и молодой. Т-95 Max этому ТВ-боксу не пойми сколько лет. Они его до сих пор мусолят. Я про него делал обзор, и он на тот момент еще как-то работал. На старых версиях Android. Но сейчас уже Android 16 на нем просто-напросто виснет. Дальше у нас 8К HDR. Сразу кидается в глаза. На Allwinner H313. Это самое днище. У него даже нормального HDR нету. Блин. App Store. Тут они Spotify, Netflix. Смотрите, как Netflix. Они очень хитро, видите, Netflix, и они искажают надпись. То есть, если вы видите, YouTube искажают. Если вы видите вот такие вот искажения, сразу бегите от этих ТВ-боксов. Забудьте, никакого 8К Ultra HD вы там не найдете. HDR 10+, вы там тоже не найдете. И 3D натурального вы там тоже не найдете. Ну, нет там декодера 3D, там есть максимум анаглиф, просто визуально красное-синее выведет. Это просто ужасные ТВ-боксы. Смотрите, позатирали опять картинки. HDR 10+, 8К видеодекодинг на Allwinner H313. А вот тут вот у нас пошло дальше. Стики от TV X9. А мы это уже видели. Ух ты, какой красивый. Ну здесь хоть знаете, что сделали? Разукрасили его. H96 Max, это всегда компания меня поражала. Они немножко честнее, чем все остальные. Они Netflix изменили на букву N, а YouTube на ET. Чтобы вы понимали, здесь видите, ET-NF, PVGP. Ну это правильно. Вы берете пульт, да, вот берешь от сертификата пульта здесь. YouTube, Netflix, Disney+, Prime Video, красиво, любо-дорого смотреть, материалы там. Берешь такой, ET-NF, что там, PVGP. И ты ребенку объясняешь, нажми на ГП. А или хочешь посмотреть мультики, смотри, нажми на ЕТ.
Блин, это красавцы. Вот это с цветочком оно у вас стоит. Постоянно вы смотрите кино, у вас постоянно этот цветочек. ТВ-бокс должен быть максимально неброский. Он должен быть в темных тонах, либо в каких-то теплых тонах, не однородный. Полностью однородный. Никаких цветов. Ну вот Югус. Шикарный ТВ-бокс, кстати. Смотрите, с хорошим покрытием. Неброский цвет. Он зеркальный специально за то, что он цветной. Он сделан зеркальным. И когда ты смотришь фильм, там еще такой амбиент-эффект создается. Такой маленький, отражается. Знаете, как мне нравится. Классно. Но вот это вот, если будет у меня стоять, это просто капец. Ладно. Ребят, тоже Android 14. Сколько памяти? RAM 1/2. Он может быть еще и 1 гигабайтным. Да ладно, не надо. Люди, не надо. Да, все. И ТВ-боксы. И ТВ-боксы это отдельно. Главное написать и выпустить в свет. Давайте почитаем, что за ИИ. HimeLogic. Давайте, что там у нас за ИИ. Угу. Что, ну, дальше. AI Voice. В чем AI Voice? Ладно. AI Android. Ну да, Android. Вот надо нарисовать робота, хорошо. Все позамазывали, ничего не поддерживается. AMLogic. Cortex A53. С каких пор в Cortex A53 был AI? В Cortex A55 есть NPU на 3 или на 4 тераопса. Но в Cortex A53 его никогда не было. AI SAR. Вот эта картинка выдрана из другого ТВ-бокса. AI SAR в Cortex A53 не было. И на Mali G31 тоже. Mali G310 был. Это очередной фейк. За $22 AI SAR. Угу, именно. Не верите? Вот, кстати, те, кто не верит, купите. Вот купите хоть раз. Еще одна попытка сделать ТВ-бокс под Chromecast. Тоже коробка, Netflix везде засунули. А ну что там за процессор? Allwinner H313. Память DDR3 1 либо 2. Но они здесь 2 подчеркнули. Это версия 2. 2.0 HDMI. Ну да, сейчас напишут еще 8. А 8К написали? Не написали 8К, значит оригинал, все. Шучу, не, ребят, трэш сивой кобылы. Еще один. Этот уже был, извиняюсь, 2 раза не обсираем. Это, ну тут тоже под On TV Box или обесцветили. Вообще-то сделали его конкретно, это формат Xiaomi TV Stick Q12. Allwinner H313, 4К, HDR, 8К, Android 16, все как вы любите. Берем, ребята, это можно брать и просто выкидывать в окно, как мы это называем, окно ТВ. Раньше был такой канал, классный пацан был, пока не испохабился, не сбухался. Дальше, 8К 30, 4К 60, как красиво пишут, и везде рисуют. Слушайте, это же переделанная картинка с Xiaomi презентации. Ай-яй-яй-яй-яй. No HDR, я такой первый раз вижу. 8К, и мужик стоит и рядом ТВ-бокс размером с мужика. Но чтобы на Allwinner 8К воспроизвести, наверное, он такого размера и должен быть. Ну, это старые Т-95, давайте их отпустим. Хотя нет, не отпустим. Знаете почему? Потому что их начали делать 8/128. С Bluetooth 6 на том же старом Allwinner H616. Твою мать, что-нибудь поменяется в нем за, дай бог, 6 лет этому ТВ-боксу. Android 16 накатили от планшета. Забудьте. И H96 Max Stick, H313 Allwinner. Все, ребят, меня попаяло. Вообще, я вам показываю далеко не все то говно, которое сейчас продается на AliExpress. Пожалуйста, фильтруйте, смотрите. Allwinner H313, Allwinner H616, 618. Это все под запретом. Ну, кроме OEM ТВ-боксов где-то операторских, да, вот по типу Nexon X2, X4. И то я не призываю их покупать, потому что там тупо под украинский стриминг сделано. И максимум, кто из них что выжал, это Югусы, например, те же самые, они в виде токсов 2 и токсов 4. И все. То есть вот таким вот образом. Другие, извините меня, покупать не стоит. Да, есть производительные рок-чипы, там более-менее все в порядке. Я не буду их обсирать, потому что все очень просто. Люди на них запускают эмуляторы, они 64-битные, в них даже уже начали завозить какой-то ИИ-интерфейс по типу AI SAR, там, MEMS и тому подобного.
У них своя ниша. И сказать, что они там супер плохие, я не скажу. Потому что, да, как бы они там не показывали там какой-то HDR10+, как бы у них там не было там проблем с перегревом, но они работают, и, я же говорю, своя ниша под эмуляцию, там люди берут там просто и тащатся, и довольны. И, например, тот же самый там 728, который на текущий момент там есть, он даже неплохо работает. Но я свое слово сказал, топ-5 актуальные смотрите в описании под видео. Ну, слушайте, а мы вот с вами, да, там рассматриваем, а если не знаете, где купить проверенные ТВ-боксы в Украине, то, пожалуйста, еще technozone.com.ua для вас. И подписки на украинские сервисы, очень дешево и официально, тоже есть tv.technozone.com.ua. Ну, так что будем заканчивать. И с вами был Бабл на канале Технозон. Подписывайтесь, смотрите лучших. Пока.